Драємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Нещодавно відбулася знакова для Миколаївської легкої атлетики подія. У харківському видавництві Діси Плюс була надрукована книга про розвиток цього виду спорту, яка має назву Легка атлетика історія розвитку. Ідеологом та автором цієї книги став директор Миколаївської СДУ США легкої атлетики Анатолій Богайов. Сьогодні Анатолій. а также мастер спорта Украины в легкой атлетики Диана Киричук в гостях в нашей программе. Витаю вас. Добрый день. Анатолий, такая интересная книга. Как она писалась? Как вы работали над ее выданием? У нас возникла идея написать и собрать материалы об истории легкой атлетики, потому что приходит поколение за поколением, а многие интересуются, вот какие были раньше результаты, как люди раньше тренировались. И мы решили такую издать книгу, и получилось у нас такое многоплановое такое издание информационное. Вы вот сюда вошли и спортивные результаты, и статистика, вот, которая так и называется легкая атлетика, информационное издание, статистика о наших спортсменах, о наших вот ветеранах, Легкої атлетики. Давайте про розвиток цього, цього виду спорту, ваш, вашої легкої атлетики, її не дарма називають королева спорту. Футбол король спорту це королева спорту. Отже, Миколаївська легка атлетика. Коли е, розпочався, е, була вона заснована в Миколаєві в нашій області. Вы, может быть, же все книги все? Да, мы нашли такие интересные материалы, что впервые в России легкая атлетика зарождалась еще в 1800-х годах, в 19 веке. И первыми участниками были моряки, которые бежали. От завода, где сейчас завод 61 коммунара, и бежали в Ех-клуб. В Ех-клубе был праздник. Это была проверка моряков на физическую подготовку. Это были такие первые соревнования. Потом, потом военные соревновались в Беге на версту. И вот такие материалы мы вот собирали и внесли в эту книгу, показали развитие. Лихотлического спорта У нас на Николаевщине Как люди занимались Какие показывали результаты Как они приходили к этому Какие пути тренировочных Тренировок находили Как они со создавали методику подготовки Потому что никто не знал Как тренироваться Как готовиться Это сейчас уже современная наука И Имеем мы э... Ну зараз, извещай Все Да. Як кажуть, і все... Ми все бачимо. Да. І ну... журналістика спортивна кожного дня інформує населення про успіхи, про розвиток легкої атлетики, таке інше. Але взагалі, де ви брали ці архіви? В архівах З мисли... чи, чи як? Да, як мис... ви дізналися, що саме... На початку 19 століття це було. А значить, ми багато матеріалу знайшли в інтернеті, навіть от Іркутський інститут фізичної культури, даже там нашли, что а Ніколаєві написано були там вот такі вот моменти, де вспомнівся город Ніколаєв. Навіть так. Да, даже так. А І... де ви брали з Ірку... Іркутського університету фізичної культури, де ви брали ці архіви? А через интернет все находили и в интернет потом писали письма и в архивах очень много мы просмотрели э, в нашей областной библиотеке э, много газет где очень много материала о спорте но мы выбирали то что касалось только легкой атлетики и там вот Удивляло то, с каким энтузиазмом люди в те 20-е, в 30-е годы занимались физической подготовкой. И все было направлено на укрепление здоровья и подготовки, особенно военных. Много внимания легкой атлетики уделялось вот нашему военному училище в Ливаневцах, где готовили военных специалистов. Там был даже спортивный городок и занимались. И, кстати отец Владимира нашего Кузнецова и Виталия Кузнецова, он был одним из сильнейших десятиборцев в Советском Союзе. И большое внимание уделялось вот физической подготовке, особенно вот в десятиборье этих спортсменов, где входило много видов. Это была физическая закалка военных, которые готовились к воинской службе. Ну и... Анатолий, я выбачу. Скажите, пожалуйста, кто такие Владимир Кузнецов та Анатолий Кузнецов? Адже не каждый глядач знает, что это такие. Вы профессионал, вы знаете. Владимир Кузнецов – это мастер спорта Советского Союза в Десятиборье. Миколаевич. Миколаевец? он в Десятиборье. Он работает. роки він? Это это е годы. Он работал в, в нас в службе безопасности, и он еще мастер спорта по многоборью ГТО, по военному э, многоборью. Э, это говорит о том, что вот гены отца передали сыну Виталий Степанович, который директор детской спортивной школы номер три был долгое время, и он занимался легкой атлетикой и показывал приличные результаты, даже был такой случай, когда Виталий Степанович еще учился в институте, они поехали в Москву и участвовали в соревнованиях по регби. И все были удивлены, как эта команда с Николаева, которая приехала и выиграла в команды, которая играет в лиге, в регби. Оказывается, Команда была укомплектована вся спортсменами, десятиборцами. Сильные, высокие ребята по 2 метра занимали свои функции. А те, кто занимался спринтом, убегали и зарабатывали такие очки, ну, соответственно, правил регби. И все были удивлены, что, откуда команда такая появилась. Дуже цікава информация. Але все таки ближе до самой легкой атлетики. Скажите, будь ласка, мы знаем, что успехи наших спортсменов, они действительно вражают. Адже у нас є і призерки Олімпійських ігор, Інга Бабакова та Вікторія Стьопіна. У нас є багато призерів, чемпіонатів Європи, світу, мабуть, і чемпіони Європи світу. Можливо, про них також буде тут серйозна інформація у цій книзі. Давайте про це скажемо нашим телеглядачам. Да, в цій книзі є інформація. Найкращі результати наших миколаївських легкоатлетів за. Всю историю разводку легкой атлетики. Мы здесь поместили, э, почему я и говорил, что это такое издание интересное, здесь и таблицы рекордов. И все мастера спорта по легкой атлетике э, по можно найти э, здесь. Здесь наши олимпийцы, э, которые... Вот таблицы э, участия в чемпионатах Европы наших команд мы семь раз э, легкоатлеты Николаева участвовали в кубках европейских чемпионов и были призерами этих престижных соревнований ни одна область такого результата не добилась. Это уже серьезно. Да, потому у нас и на эмблеме школы семь звездочек. Четыре большие и три маленькие. Это мы три раза участвовали в юниорском Кубке Европы и четыре раза участвовали во взрослом чемпионате Европы среди женщин. В Дании мы даже заняли первое место, а так были призерами этих престижных соревнований. Ниже пятого места мы не опускались. Анатолий, очень интересная информация, очень приятно, что вы изумили. Надрукувати і видати и выдать эту книгу. Все-таки, как говорят, написать книгу это справи. але потом треба еще и выдать, и найти для этого средства. Кто вам помогал в этом? Ну, и где это делалось? Значит, мы собрали этот материал, сами мы не специалисты, вот мы в этом и учились. Собирали и, и материал, Здесь, и и проза и история и статистика здесь, кстати, даже ваши стихи о наших ведущих спортсменов, которые посвящены Инге Бабаковой и, и, и прыгунам шестом. Так же, ну, известно. Да и очень, очень стихи. Я не приемлю. Да, очень вы, интересные стихи вы, и вы, ребята вы... с удовольствием читают эти. Вот, и, Іздання ми, ми сюди спеціально включили. І здесь очерки о выдающихся наших спортсменів, навіть не від видающихся, ті, хто займається. Це вже зрозуміло, ви вже сказали. Про ну, найкращі конечно. я задав питання, хто допомагав вам видати цю книгу, але для, для цього треба чимало коштів. Да, часть... Чому ви видавали її саме в Харкові, чому, чому не в Миколаєві? Ну, Мы в Николаеве посмотрели, там потом э, везде же друзья и друзья наши бывшие ученики говорят, мы вам поможем сделать эту книгу. Вот и они помогали. Значит, часть средств э, бывший легкоатлет Сергей Бальзаников э, внес в, в издание. Бизнесмен. Но, бизнесмен, да. Ну а все остальные, большая часть это мои средства для того, чтобы э, осталось в память. е, і молодь могла аналізувати, смотреть, учиться на прикладах старшого покоління. Яким примірником видана ця книга? Ми в перше видання от попробували 200 екземплярів випустили. 100 екземплярів уже роздали, подарили тим людям, а от яких в этой книзі. Ну це звичайно. Це треба вот. робити. Ну я знаю, що що два дня тому е ви презентували цю книгу. А в вот одни из Миколаевских библиотек. Как прошла эта презентация? Ну, презентация прошла, были, присутствовали спортсмены, которым понравилась эта презентация. Они с удовольствием э, взяли читать эту книгу, и, и многие нашли э, себя. Кстати, приходят к нам на стадион, приводят там внуков. И когда я им предложил посмотреть книгу, они по себя понаходили. И, конечно, им было очень приятно. Они фломастером выделили, что вот моя фамилия, вот мой результат. И внуку показывают, как дедушка или бабушка показывали, какие результаты в свое время. И презентация прошла, и теперь эти книги можно почитать в областной библиотеке для юношества и в нашей ГМИУКЕ есть эти книги. Презентация была самая в областной библиотеке для юношества, да. Мы с этой библиотекой очень хорошо сотрудничаем, у нас есть совместные проекты с этой библиотекой, так что. Ну, все, очень приятно, что вы сумели ее и написать и еще и тоже серьезный процесс, я знаю. На власному досвіді, адже я також видав одну з книг, також багато чимало часу працював над нею, потім видавав. Це дуже серйозний процес. І за це вам велике дякую не тільки, мабуть, від атлетики, а від цього спортивного товариства нашого міста нашого, і нашого корабельного краю. Анатолій, а зараз давайте поговоримо про сьогодення легкої атлетики. Які серйозні змагання у новому році? Ржаветь были и какие успехи ваших охранцев? Ну Зимний сезон у нас закончился, у нас сейчас как идет базовая подготовка уже к летнему сезону. Довольно успешно выступили в этом сезоне наши ребята и вот один из медалистов чемпионата Украины Диана, которая стала призером чемпионата Украины. Но для того, чтобы попасть на Европу, нужно было выполнять нормативы. Мы специально не готовились, вот многие наши спортсмены, николаевские, особенно бегуны, потому что нет таких условий, на чем, чтобы попасть на зимний чемпионат Европы. Мы все внимание выделяем подготовке к летнему сезону. Диана, теперь питание до вас. Это первая ваша награда на чемпионате Европы. Дорослому чемпионате Европы. На чемпионате Украины. Европы. Э, Ой, я... Ну, я... Вибачь, На чемпионате Украины, звичайно. Не, на чемпионате Украины у меня есть много наград, это как и первые места были, были призовые, были обидные четвертые, но как бы начиная с юношества медали много запасла уже. С юношества, А на дорослых чемпионатах вы так уже выборивали награды? Ну, в этом году я перший год тільки виступаю по взрослим. Тобто, то це перша нагорода на дорослому Сейчас, чемпіонаті України. Да. Ми, звичайно, освітаємо, як ви йшли до цього успіху, скажіть, будь ласка, адже щоб щось досягти, треба відмовитись від багатьох, можливо, я кажу, спокус, відмовитись від життя, яке можливо більш до вподоби, але треба тренуватись, тренуватись, змагання, збори, тренування. Як ви йшли до цього успіху? Ви майстерс, ви виконали норматив майстер спорту і вже стали призеркою чемпіонату України. Це дуже серйозне досягнення. Ну, очень много моих друзей, не спортсменов, тоже задают мне часто этот вопрос, как ты можешь себе в том, в том, в чем-то отказывать. Но я им отвечаю, что когда это становится твоим образом жизни, то ты не чувствуешь никакого ущерба. Просто когда без тренировок и соревнований ты просто не представляешь ну, в следующий день без без пробежки, то это как бы уже не в тягость идет, а в удовольствие. Э -э -э -э, ваша специализация? Моя специализация — 800 и 1500 метров. Нагороду выбрали на какой дистанции? 1500. Ну, это моя основная дистанция, поэтому на 1500 больше акцент делаем. Взагалі, якщо ми повернемось до цього чемпионата України, коли ви ехали, верили в те, що зміюєте виборати нагороду Ну, конечно, каждое соревнование ну, мы планируем, мы знаем результаты соперников, мы планируем, конечно, все время побеждать как бы, в планах. Вот, а там уже как спорт есть спорт, как получается. Сколько не выстачило до перемоги? До перемоги? О, вы же выбрали какую награду? Срібну. Срібну. Сколько вы не выстачило до перемоги? Братський, Скільки бігав. секунд? Сколько метров? Вразник забегов, да? Не, не багато, нет. В финале, в финале это был финал на 1500 метров, это был один забег, и девочка, которая сильнее меня, она немножко моложе, вот, к сожалению, и проигрываю не первый раз, вот, она моя основная соперница на 1500 метров и проиграла буквально пару секунд. Ну, я думаю, еще все впереди. Ну, случайно какие ваши планы на майбутнее? Каждый спортсмен мрее выбрать что-то такое, чтобы увидеть в истории не только э, областного, спорту, че э, спорт Украины, а может и в истории светового спорта. Какая ваша мрія, поки що мрія? Ну и мечта, и цель, скажем так, на нынешний момент. Это, конечно, как для всех спортсменов, это олимпийская награда, самая высокая, самая ценная, что может быть у спортсмена. Вот к этому и стремлюсь. Ну вы знаете результаты награждения спортсменов. Свету на вашей дистанции, сколько треба работать, чтобы их на и, возможно, и перегнати? Ну, планка, конечно, и на моей дистанции, и в принципе планка стоит высокая, и нужно еще поработать. Вот наши спортсменки на Олимпийских играх были втор... заняли второе-третье место, у них результаты по 3.53. Как бы, то есть мне еще потрудиться нужно к этому результату, но я к этому стремлюсь. и думаю, что все еще впереди. Возраст еще такой, что можно еще работать над этим. Анатолий, результат идеальный. Мы же знаем, кто еще порадовал с э, вашим хагуантием вас и наставников э, вашей спортивной школы. Ну вот у нас человек шесть, которые входят в, состав, в основной состав сборной команды Украины, которые являются. Дорослые как... Да, всех? ну дорослых, да. У нас таких вот взрослых, которые есть кандидатами на участие в Олимпийских играх в 2016 году. Но для этого нужно выполнить контрольные нормативы, для того, чтобы попасть на Олимпийские игры. Ну вот над этим сейчас работаем, времени очень уже мало осталось. Вы знаете, какое сейчас положение в стране? Тяжело. Если у нас раньше мы могли проводить учебно-тренировочные сборы в Кисловодске или в мы сейчас от этого отрезаны и приходится искать новую методику подготовки для того, чтобы достичь высоких результатов. У нас есть ряд и бегунов, и прыгунов, и в шестом, и в высоту, и на разных дистанциях бегуны молодые. Но среди пригунов кого, кого это э, Оксана Окунева, Елена Халоша, э, Тамара Бирюк, э, Владимир Мунтян, Артур Колесник. Это ребята, которые входят в состав сборной команды и в своих возрастных категориях и могут показать высокие результаты. Среди бегунов это вот Диана, Валентина Келярская. Э, э, Александр Олейник, Юрий Грицак и ряд молодых спортсменов, которые вот сейчас у нас, вот как в советские времена, запланировано, что пять человек должны в этом году стать мастерами спорта и международного, и международного класса. Это молодые перспективные ребята. У нас таких 17 человек входит в состав сборной Украины. Всех, всех возрастных категорий. Звичайно, це дуже приємно, що е, легка атлетика продовжує розвиватися, продовжує завойовувати якісь серйозні е, спортивні досягнення. Е, Анатолій, ми знаємо, що Миколаївська обласна федерація легкої атлетики кожного року проводить декілька серйозних всеукраїнських та міжнародних змагань, в тому числі традиційних турнірів. Що планується цьогоріч? Значит, в этом году у нас традиционные соревнования, это 16 мая в 16 часов на центральном городском стадионе Кубок Украины по прыжкам в высоту, как третий этап Кубка Украины. И в этот же день мы проводим мемориал Чайковского в беге на 10 тысяч метров. Это зрелищные, интересные соревнования, тем более на прыжках в высоту Украина доминирует в мире и здесь приедут все звезды мирового уровня, как и женщины, так и мужчины. Так что мы приглашаем всех николаевцев 16 мая на центральный стадион посмотреть такое э, красивое традиционное, спортивное, традиционное, традиционное измогание. Да. Ну и, естественно, 2 мая это Николаевская миля. Кроме этого, мы проводим ряд других соревнований. Вот э, буквально вчера мы провели соревнования центрального района, где участвовали 18 школ, это по программе детская легкая атлетика, это новое новые течение, новые, новая программа проведения, очень интересная для детей, вот дети 4 класса вчера соревновались, с каким энтузиазмом, как у них глаза горят, когда они соревнуются, и главное, что эти командные соревнования, не видно, кто проиграл, кто, кто стал победителем, и мы награждаем, вот в этих соревнованиях награждаем все команды. Саме до цього я і хотів прийти надалі. Анатолій, ви директор найкращої легкоатлетичної школи Миколаївської області. Чи є зараз попит на легкоатлетику у юних миколаївців і як стати вихованцем саме вашої школи? Краще школы. Ну вот, благодаря тому, что мы проводим много всевозможных мероприятий, у нас нет такого и проблемы, чтобы не было детей, не набрать в группы детей по своим возрастным категориям. Многие родители поняли, что занятия спортом – это прежде всего, здоровья. И приводят, даже приводят того возраста детей, которые мы еще не, не тренируем. Но мы создаем спортивно-оздоровительные группы, и детки 2-3 раза в неделю приходят, занимаются, им интересно. Тем более у нас все бесплатно. Занятия по легкой атлетике бесплатные. Если кто-то хочет отдать свою дотину, до вашей школы. Как связаться с вами? Значит, Мы находимся на центральном городском стадионе. Можно приходить в любой день с 15 часов после школы, приводить ребенка, начиная с 8 лет. Любого возраста мы принимаем. Потом определяем, какому тренеру, и, пожалуйста, приводите. Мы с удовольствием будем с ними работать. Специализацию вы определяете сами или помогаете? Вы специализацию, специализацию они сначала тренируются по многоборной системе, а потом тренеры уже определяются специализация ребенка уже, когда он уже сам показывает какие-то определенные результаты. Тем более у нас в легкой атлетике это, потому она и называется, видно, королева спорта, что могут заниматься все, и худенькие, и упитанные, и маленькие. любого любого телосложения было бы только желание. Пусть не все станут чемпионами, но здоровье никому не помешает. Я, ну, пытаю до вас. Э, с каких пор, а років, коли ви стали займатися легкоатлетикою? І чи ви ринули тоді, що ви зумієте досягти серйозних успіхів? Начала займатися легкоатлетикою, от раз прийшла на стадіон, мені було 13 років. как бы мама очень со слезами на глазах отдавала меня мои родители не занимались раньше ну, ни мама ни папа спортом вот я была как бы первой в семье спортсменкой и тогда еще я не верила ну как бы не то что не верила я не задумывалась о том ну, для чего я это делаю вот когда просто приходишь на стадион и тренируешься в свое удовольствие вот с детским таким азартом запалом и когда это тебе нравится когда ну душ душа лежит тогда ну не задумываешься каких-то вот о будущем на тебя ничего не давит и как бы, все, все нравилось сразу. Анатолий, еще на самое хочется сказать о нашем зачем. А сейчас нашего эфира добегает завершения. Мы всех приглашаем на, к нам на спортивные мероприятия. Не обязательно заниматься. Приходите посмотреть, поболеть. Это очень увлекательное э, зрелище. Ну и если нужно задуматься о своем здоровье, то нужно найти время для того, чтобы даже не побегать, походить, позаниматься спортом, уделить своему здоровью внимание. А если возникнут какие-то вопросы, приходите, мы с удовольствием вам подскажем, проконсультируем и поможем. Шамиль, сегодня мы говорили про макулайскую легкую атлетику. Історія якої відображена у книзі авторства нашого гостя Анатолія Бугайова. Я дякую вам, Анатолій, за участь в нашій програмі. Також дякую вам, Діана, за те, що також були разом з нами. Боліваємо за українських та миколаївських спортсменів, вболіваємо за нашу країну і до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.